Приветствую, друзья! Канал Якутия-24, программа «Просто вкусно». С вами Петр Цыпандин. Мы находимся в гастростудии ресторана «Мусхая», и к нам сегодня пришел Александр Жамиру, шеф ресторана «Зазеркалье». Саша, приветствую. Приветствую, Петр. Да, ты один из немногих людей, которые являются гостем нашей передачи второй раз. Ты знаешь формат передачи, но тем не менее я все равно должен спросить, чем ты к нам сегодня пришел, чем ты будешь нас сегодня почивать. Но приветствую Якутск, Якутию в целом, потому что начнем с того, что я не пришел, а прилетел сперва, прежде чем сюда прийти. Вот, прилетел я уже в Якутию, это моя 4-я командировка. На этот раз это ресторан семейного отдыха, семейной кухни «Зазеркалье». Прилетел буквально ненадолго для того, чтобы апгрейдить, обновить меню. Вот сейчас как раз мы в таком процессе закупа новой посуды. Она уже пришла, насколько я знаю, в Якутию, прилетела самолетом. И начинаем обновлять меню. Поэтому мне нравится Якутск, и когда идут предложения там туда поехать, или там, а потом Якутск, как в том фильме, да? Я. Вот. Поэтому, действительно, как-то это стало мне близкая, такая, далекая, но в то же время близкая тема, близкая земля, и много друзей здесь, и много приятелей. Уже? Да, конечно, круто. конечно. Вот. И собираемся с друзьями, устраиваем квартирники, устраиваем меню, и тем более, мне интересно здесь. Да, не просто, да, я знаю, что скоро начнется и мошка, и все там всякие экстремальные вот эти вот окружающие нас вещи. Но магнетизм определенным Якутск обладает, поэтому едем Да. сюда. Да, а чем... За природой и за запахом тайги, как песня пелся. Хорошо. А сейчас, что будешь делать? А так как ресторан у нас семейный, то есть подразумевается, что и дети, и их родители там кушают, поэтому будет два блюда. Одно блюдо взрослое для родителей, второе блюдо для детей. Тарелочка будет с сюрпризом. Показать, да? Да, я покажу, как это два блюда из нашего меню. Оно вот уже будет, я думаю, в середине мая уже в меню будет. Обновлено, то есть, да? Да, но в процессе апгрейда эти два блюда войдут. Там будет больше блюд, но, естественно, все мы не успеем сегодня показать. Собственно, и задачи такой нету. Ну да. Поэтому будем делать такие вот вкусняшки в виде маленькие стейки из чира. Немного добавил в каждое, в детское меню не стал паназию добавлять, но все-таки дети, они как-то вот очень настороженно относятся к этим азиатским всяким вкусам. И вообще к новым вкусам в целом. А для взрослых, да, будут такие нотки паназии, потому что паназия сейчас такая достаточно новая, вернее не новая, а прижившаяся на рынке, по крайней мере столице, паназия прижилась. Паназия прижилась как в элементах, так и в целом, как в направлении. То есть паназия вот зашла хорошо. Ну, то есть мода, да. Можно так сказать. Во-первых, мода, во-вторых, вкусно, а в-третьих, доступность продуктов. То есть мы опять дружим с Азией против Европы. И на самом деле паназиатская кухня, она подразумевает под собой это средиземноморские продукты, обыгранные как-то азиатскими соусами. Ну все, я смотрю, у тебя масло уже нагревается, стоит. Да? Поэтому, у нас есть хороший продукт, исходный продукт. Это есть филе замечательного чира. Рыба, которая, между прочим, водится только у нас. Подлетка, да. Она рыба, которая водится у вас, а вот соусы всякие китайские у вас не водятся. Ну да, то есть Поэтому, собственно, по-другому украсить рыбу, которая... чтобы она по-другому заиграла. По-другому заиграла, да. Понятно, кстати, да. продукт самодостаточный сам по себе. Мы обычно бросаем воду, редко на сковородку. Якутык, Вы да? обычно сырую ее едите, насколько я знаю. Кстати, да, половину съедали сырой, если не смогли, бросаем воду. Так. Просто с утра я знаю, что выпили, строганина поделали, то, что не доелось, утром бросили в уху, сварили, и вот и получилось. Вот и все, да. А сейчас уже будет немножко по-другому, да? Да, мы немножко поиграем с ней красиво. Хорошо. Но эфирное время не резиной, я предлагаю тебе начинать. Да. Окей. Я без перчаток, потому что... Да, руки чистые. Все, да. Если вдруг какая-то нужна помощь, я надеюсь и практически уверен, что это не так, но помощь нужна какая, я могу чем-нибудь там подрезать для вида. Но я больше буду, конечно, там болтать и вопросы задавать. Если только финансовая помощь, то я не откажусь. Итак, рыба, значит, у нас готова.
Да, Всё, рыба готова. От кости отделена, филешка, и ты ее... Да, давайте вот так вот в два кусочка сделаем. Вот так вот. Таким вот образом. Это у нас лишнее остается, наверное, отложим сюда. Так, и вот тут потихонечку начинается у нас Азия. А именно, берем, это паста, которая разводят, когда делают мисо-суп. Соевая но паста. она готовая, да, получается? Да, она продается в магазине, как я уже говорил, повторюсь, мы дружим с Азией, поэтому с этими продуктами проблем нет. Вот. Натирается. Ну, она Да, выглядит как густая горчица. И получается, как рыба, ну, типа маринуется, да? Она буквально и достаточно. Причем обратил внимание, мы не солим, потому что мисо-паста соленая. Рыба у нас готова, готовится, вернее, рыба у нас намазана, готовится она будет достаточно быстро, да, чир не надо сушить, не надо его там в духовках там доводить, это не тот вариант, да. это настолько нежная рыба. И поэтому мы сделаем проще. Мы сейчас, на самом деле, в состав этого блюда входит основных 4 ингредиента. Собственно, основной ингредиент это сама рыба. Потом будут пончики из картошки. Ну, пончики из детства. Мы же ресторан семейный, да? Вот. Пончики картофельные, соус из сливочно-шпинатный соус и просто соломка овощная из огурца и моркови. Овощная соломка подмаринованная, это как бы тоже определение такой недалекой Азии. Уже заготовка. Да, в конечно. такой мешок, пакет. А что здесь? Здесь картофельное пюре, мука, молоко, тертый сыр и сухие дрожжи. Замешано уже Все это заранее. замешано. Сколько времени нужно держать? Минут 40. И все, дрожжи начинают играть. Да, ну вот она видит, уже даже как бы пакет выходит. периодически выжимается оттуда. Вот. Что мы делаем? Сейчас я прям экспериментальное. Что мы делаем? Мы делаем, на самом деле, это можно сделать дома, но не советую, потому что, во-первых, кухню забрызгаете все, а во-вторых, еще вдобавок и можно обжечься. Вот получился картофельный пончик. Фритюр, все готово. Да? Все гениально просто. Моментально вообще, да? Всё Практически. гениально просто, да. Ну давай, попробуем. Что у нас получилось? Такой нежный продукт, да? Ну, похоже на картошку, конечно. Ну, собственно, это и есть картошка. Собственно, да, это и есть картошка. Вот. Поэтому немножко, конечно, соли, но поэтому у нас еще будет соль. Как ты пришел к тому, что повар это твоя профессия? 94-й год был, я пошел, первая практика была на Новом Арбате. Вот, и друг позвонил, говорит, слушай, там, Саня говорит, пойдем к нам, там, говорит, американцы, мы с американцами работаем. Вот, американский шеф-повар, это Новый Арбат был, спортбар. Вот, и я говорю, А у тебя ни образования, ничего, ты пошел туда? нет, не было образования. Ну. А как тебя взяли? А у кого тогда было поварское образование? Кому вообще это было интересно? Ну, сейчас-то образования толком нет. Как говорится, слава богу, что санкнижка была, да? И то ее не было. Нет, да? санкнижек тоже тогда Тоже не требовали Нет, тогда. Дикие времена были, какие санкнижки. Вот, так, начали жарить рыбу. Ух ты, постреливает. Постреливает. Сейчас-то даже в данный цивилизованный момент нету нормальных поварских образований, то, что касаемо государственной программы. Есть частные школы, там Не, ну как, есть же кулинарные техникумы всевозможные. Ну как? Да, слушай, у нас обучают. хорошо готовят технологов. У нас хорошо готовят технологов. Вышки для технологов, технологический процесс, санпины там и так далее. А поварских люди, я считаю, 3 года просто выброшенная теория. За 3 года можно поработать в ресторане в каком-нибудь с хорошим шефом и получить и теорию, и практику, и еще и денег получить. И гораздо больше. В виде Гораздо зарплаты, больше да. мы научиться, да? Да. Опыта набраться. Да, и еще и зарплату получать. Ну да, при этом. Не платить самому, а зарплату получать, да? Да. А у тебя тогда, подожди, зайдем с другой стороны. У тебя не приходит мысль, вот, ну как, своим опытом, свою школу, там что-нибудь такое? Слушай, ну я же не лицензированный, мне же нет педагогического Опять же, образования, лицензия опять нужна. же так нужна, да? Лицензия нужна, да. Ну хорошо, возвращаясь к Новому Арбату. Ты тогда уже понял, что, ну, это твое и все?
Больше ничем другим в жизни заниматься не Да можешь? нет, конечно. Ну. Такое временное прибежище было. Ага. Ну, вот что поварить-то, что не самый худший вариант. Тем более при еде постоянно. А 90-е-то они голодные же были. Ну, так Даже вот. для Москвы. Ну да. Вот. А потом что-то, а потом затянуло, а потом с каждым годом эта профессия становилась все более интереснее, популярнее. Стали какие-то открываться рестораны один за одним, стали выходить какие-то периодические глянцевые, интернета же как такового еще не было. Ну да, глянец. Ага. Да, глянец выходил. Аркадий Новиков появился. Думаю, у него тогда проект был один только «Сирена» ресторан. Это именно его ресторан. Все остальные рестораны при Новикове это просто приглашенные человек на проект. Вот. Так, я понял, смотри, буквально минуты 3 с одной стороны. Да. Все, сейчас Да. такая же история с другой. Сейчас вот потише сделаем буквально на пятерочку. И счастье нам будет. Так, тем временем, отвлеклись немножко на ответы на вопросы. Вот, немного сделаем лапши из огурца. То есть вот такая вот терочка у меня для корейской моркови. Для корейской моркови, я знаю. что Да, такое. и мы хоба, вот так вот. Такой вот момент. И с моркови тоже. И с морковью тоже. Да, и надо размягчиться. Потом добавим немножко кунжутного масла, присолим, приперчим, все, и у нас готовая подгарнировочка такая будет. По сути, у этого блюда получится два гарнира, два подгарнира. Один гарнир это будет вот такой овощной гарнир из лапши, огуречный, морковный. Второй гарнир будет наши пончики. Твоя уже 4-я поездка. Да, Сюда. я называю ее Первый раз, когда дальняя ты экспедиция. Да, дальняя экспедиция. Первый раз, когда был? Первый раз 2011 год, конец года. 2011. 12 лет прошло, Время летит. время летит, Жизнь да, пролетает. мы моложе не становимся. И заметил какие-нибудь изменения? Изменения, если мы говорим про ресторанную жизнь города, то я могу сказать, что да, изменения есть, появилось много хорошего общепита. Я, естественно, не буду говорить названия, заведений, Ну но да. и много достаточно появляется интересных проектов. Я вот так посещаю, за месяц несколько посетил, и действительно они достойны внимания. То есть говорит о том, что либо своих специалистов внутри взращивают, посылают куда-то учиться, вкладывают в них, да, либо имеет возможность варягов пригласить. Да, либо так, ну и, соответственно, означает, что у нас есть спрос. Да, ну, народ Да, хочет, да. хочет ходить в рестораны, все новые и новые, пробовать что-то новое. Да. Слушай, вот насчет нового, да, сложно что-либо придумать сейчас уже, ну, казалось бы, в еде уже все придумано. Со всеми пожонглировали, со всеми проэкспериментировали. Какое-то время приходит в моду Япония, вот паназия, ты говоришь, итальянская всю дорогу, французская, ну это само собой классика. Да. Вообще что-нибудь можно придумать в кулинарии новое, чтобы народ пришел, сказал «Вау!». Да, безусловно. Это такой Кто этим занимается? Ты... Гастрономия это такой живой организм, который всегда что-то отпочковывается, припочковывается, да, вот была молекулярка, да, Да. она ушла, она не прижилась, но остались детали. То есть детали, элементы, там взял где-то Да. из скримера, пшикнул, может быть какой-то гель выложил на тарелке, и так или иначе какие-то детали, все равно любая какая-то гастрономическое новшество, оно не все приживается, но свой след какой-то оставляет. Сейчас вот интересная тема пошла, модная достаточно. Недавно был ресторан в Москве есть, Артест, он 2 мишленовские звезды получил. Кстати, вот Мишлен к нам пришел 2 года назад. Да, пришел. Да, наконец-то. Да, первое время чумы было, потому что была пандемия, Ну, и да, давай но тем давай не менее- звездами кидаться. Да. Ну да, тем не менее, 7 ресторанов получили их. Да. По-моему, 7, правильно? По-моему, больше, но... По-моему, 7. Ну, я читал, что может 7. быть. Ну, не суть. Ну, да, но Да, и вот- хотя бы есть. Ну, то есть мы общемировому рейтингу как-то приравнялись. да. Соответствуем, да. Ну, На самом деле я считаю, что это абсолютно заслуженно, потому что то, что творится в московских рестиках, там те же братья Березуцкие, тоже Зарьков, это действительно сильно, это мощно. Блин, и почему? И так на самом деле было за державу обидно, когда ты видишь, что эти люди творят. что уже давно заслужили, а ну, Уже, просто не было и все. Они уже стараются, они уже что-то делают, они даже делают овер круто, а их не замечают.
Ну, просто потому И что они не в было, итоге да. уже плюнули на это, да идите вы своими звездами, а тут раз приехали ребята, говорят, Да, оказалось, что как бы пожалуйста, и сразу выдали. Ну, здорово. Да, А слушай, а у нас есть вообще российские свои эти какие-то рейтинги? Ну, вот Мишлен это они, весь мир. они какие-то такие незначительные, типа золотая вилка. Они, да, Кого-то награждают. они есть, но они больше, наверное, такой вот какой-то носят, ну, не очень серьезный формат. Да? Местечковый характер, Да, да? местечково, локальный. То есть одно дело получить там премию «Золотой граммофон», или там еще, да, а другое дело получить «Оскара», там, Ну да, ну, понятно. там, или «Золотой унитаз». Там. Так, нам сейчас нужно будет откинуть вот эту вот морковку. Сейчас я ее закидываю буквально на 15, наверное, секунд. Ага. Ну, чтобы Чуть-чуть. теплее уже все, морковь размочилась, да? Слушай, ну вот про новое поговорили, я тебя спросил, а сам ты как? По еде хорошо, как обыватель. Че я как? Ну что ты любишь кушать? Есть такое блюдо, которое, ну сказали бы, Саша, ты будешь до конца жизни кушать только вот это. Ну, это на самом деле, наверное, наказание для человека. Да, нет, ну, это как наказание, На конечно, да. каком-то монопродукте сидит. Но. Так, достаем вот эту вот штучку. Я, наверное, Петр, знаешь, я, наверное, всеяден, потому что вот удивишься, но мне нравится якутская кухня. Я приехал, нашел тут одного жителя Саха, который мне возит из какого-то там конского улуса, возит мне харту, потроха. Можно это поставить, да? Да, вот поставь, Горячее. я... Да, будь добра, чтобы не снести его. Вот. Слушай, конечно же, рыба, да, вот вы меня в своем краю избаловали рыбой. То есть вы показали, какая рыба должна быть, какая быть может в принципе в дикой среде. И все, я там рыбу перестал кушать. Потому что вуаля к хорошему быстро привыкают. Ну согласись с тем, что Якутия самая вкусная рыба? Соглашусь. Согласись. Соглашусь. И более того, она вкусная, она натуральная. То есть она ест то, что она хочет есть, а не то, что ей дают. Я прилетаю в Якутск, я сразу бегу на рынок, беру кобельских карасей, И все. делаю уху, и ну, это вообще потрясающе. Вытаскиваю их оттуда, из этой ухи, Слушай, уху там это. Я вот скажу, да, может быть, я и не прав, да, но бытует мнение, почему у нас так много мошки. То, что вкусная у нас рыба, это взаимосвязано. Потому что я думаю, что... детей комаров кушают рыбы. Да. Да, и поэтому у нас рыба жирнеет, вкуснеет. Совершенно верно. Да. И вот эти вот бороды комариных личинок. Это вот это как бы жертва наша за нашу вкусную рыбу. Да, Потому что валится в воду, Да. потом это озеро глубоко промерзло, места осталось для карася немного, где он может там И он этот ел бор кушает. заходить, да, и он такой малоподвижный, обожравшийся личинок, спит такой, никуда не двигается и толстеет. И толстеет за зиму. Да. Да, Как зимой даже. многие наши граждане у телевизора с пультом. В этот раз чем привлек тот проект, который ты сейчас собираешься заниматься? Точнее, занимаешься уже. Вот ресторан «Зазеркалье». Да, «Зазеркалье» интересный, уникальный проект. Это мой дебютный подход, приезд на именно ресторан «Семейная кухня». Значит, когда мне позвонили, Елена Васильевна позвонила мне, пригласила, она мне долго рассказывала по телефону про «Зазеркалье», про формат, про свой. Вот. И как-то для меня, честно сказать, ну, есть такие заведения, там, типа Андерсона, да, вот. Для меня это такой несколько формат такой, ну, игровой, то есть, ну, несерьезный. Думаю, вот что-то это, кому нужен ресторан семейной кухни, кто обычно же приходит в ресторан мужчины, женщины, знакомятся, кушают там и так далее. А тут что-то с детьми связано. Думаю, оказывается, я удивился очень, то, что в этом ресторане такой аншлаг, то есть очень много гостей приходят. А в чем прелесть? Я понял просто, когда начал выходить в зал, кунжутные масла. Для наших овощей. Да. Сейчас немножко Вот, для нашей соломки, да? Соломки, Лапши. Лапши соломки.
соль, перец. Соус, да, я не прокомментировал. Здесь сливки и шпинат. Ну, соль и перец, соответственно. Чуть-чуть, Да. чуть-чуть нагрело все, да? Да, прогрелось, все готово. Чуть кипнуло и все. Вот, и да, много гостей очень приходят, и приходят с детьми, и это очень такой удобный формат, и в плане, бывает, взрослые отдыхают отдельно, как правило, да, Ага. дети где-то отдыхают, ну, где-то там отдыхают. Где-то их нету, как будто. Да, где-то их нет. Либо дома остались с Да, домохозяйкой. где-то, а тут у них получается, как-то они все вот в одной связке. То есть возможность семье отдохнуть в целом, и каждый член семьи получает что-то свое. То есть, во-первых, есть детское меню. Ну, первый этаж, двухэтажное огромное помещение, есть детское меню, и так я буду потихоньку выкладывать. Вот, и то есть дети могут найти себя. Ну, дети да, же вот в такие, этом. но им что-то обязательно нужно свое. А мы сейчас второе блюдо, если я думаю, что мы успеем, второе блюдо как раз будет из детского меню. Вот, я расскажу о нем поподробнее. Для них потом дети покушали, они же быстро перекусили и побежали. Для них есть на втором этаже огромная игровая зона. То есть они могут, ну, Супер. пока взрослые сидят сами Да по там, себе. наверное, 1000 квадратных метров. Я с линеей с рулеткой не бегал, но подозреваю, что Ну, так и много. есть. Да, очень огромное пространство, именно где дети могут найти массу современных вот этих вот шутеров, да, вот этих автоматов. Ну, всякие такие. Ну, Я посмотрел и думаю, что ж мое-то детство были пластмассовые. ну, у нас деревянные. тоже было такой морской бой там. 15 копеек, да. Там, Да, но это да. такой, Было же? это такой слабый. Или ну погоди, вот такой. Был. Ну, Ну, погоди, ну, потом. что-то типа того такое, но продвинутее, да, получается? Да, и все такое интерактивное, и там и массажные кресла, и куча раздолья, где дети могут там выплеснуть всю свою энергию, побеситься, там и аниматоры работают. Ну, то есть есть соответствующие люди, которые за ними следят, развлекают, Ну, что а ли? как Аниматоры. Как за детьми? Не А, да? смотреть, если- Вот, нет, бывают же такие детские комнаты, куда ты там ребенка сдаешь, ему бирку надевает, и отдал, и пошел. Нет, а тут другое, да? Да. Я помню, где у меня маленькие были, вот такие игровые комнаты были. Сейчас уже другой формат получается. Интересно, и да, я смотрю, просто эти семьи уходят, они такие счастливые, довольные, и могут и у детей дни рождения проводятся, так делаем пончики. Так. И дни рождения проводятся детские, и мы тортики дарим, красиво оформляем, и официанты выходят, песню какую-нибудь могут ребенку исполнить. Но, в общем, Ну, то есть мероприятие под ключ. да, можно сказать, под ключ, да, и декорирование зала, и сам зал интересно выполнен, он выполнен в стиле Льюис Кэрролл, Алиса в зазеркалье. Алисы, да? Собственно, отсюда и название пошло. То есть заходишь, там вот в этом все веселый шляпник, чеширский кот, сама Алиса, все в этих фотографиях там и так далее. Так, мне нужно будет, помнишь, мы с Да, тобой сюда. с салфеткой была, дай добрую салфеточку. Ну, чтобы это масло лишнее Да, все, пропитало, да? да. Все, понял. Вот, поэтому, Оно готовится вообще на раз быстро. слушай, на самом деле я открою секрет, почему я выбрал такие блюда быстрого приготовления, но вкусные. Потому что работая на кухне, я посмотрел, обратил внимание, какой поток гостей идет, сколько народу. То есть вот этот зал просто все в чеках. Я говорю, я никогда не думал, Не, что ну если ты говоришь 1000 квадратов, то это вообще ресторан, можно представить себе. Это второй этаж. Да, ну. Первый поменьше посадочных мест, но гостей очень много. То есть оборачиваемость стула раза 3 в день проходит. Оборот Сколько стула. посадочных мест? Сколько? Ну, это порядка 100. Большой ресторан. Порядка 100, да, порядка 100 посадок. И народ, и будни, и выходные. То есть, заведение достаточно, в своем сегменте оно популярно. Понятно, что если у тебя нет детей, оно тебе и ты его и не знаешь, да. Ну да. Не, ну как, Но мы его, да, иногда бывает, если ты отошел уже от детей, ну то есть как бы Да. иногда наоборот мешают, да. Ну а тут свой формат. Да, но мы его хотим именно, не хотим, чтобы гости воспринимали его как ресторан, как детский ресторан. Ну да, То есть, да, все, уходим от этого стереотипа. Это не детский ресторан. семейный. Там даже есть лицензии на продажу всяких вкусных напитков. То есть там можно прийти и заказать Ты говорил, по-моему, какие-то авторские лимонады. там есть, авторские лимонады, да, Да. авторские коктейли, авторские любимые
шоты с напитками. Вот. То есть, да, достаточно Для интересно. взрослых, для взрослых, да, для ну взрослых. понятно, да, конечно. Как ресторан не без этого, да? Но бывает без этого. Ну да, Так, у нас практически, господа, все готово. хорошо. Берем соус, видно, да? Соус, сливки, шпинат. Выкладываем на тарелку, на низ тарелки. Делаем такую вот историю. Подложка. Подложка, да. Так, Кладем один кусочек. рыбку. Лапшичку нашу. Так, тут у меня лежит еще вот такая вот история. Нори. Нори, да, мы ее, ну, опять же, для придания нотки паназии, мы его вот так вот просто сделаем. И Так. стал хрустящий чипс. Ага. Чуть-чуть, да, буквально, я так полагаю? Она же Да, всё, вообще. тоненькая вся. Все. Сейчас мы его сюда же вот положим, вот на салфетку, а? Мгм, сюда можешь. Да, вот так вот. А по меню в ресторане что? Вот ты упомянул, что, ну, как бы немножко паназии, да? Или как? Немного паназия, но при этом без углубления, без фанатизма, не переходим полностью в Азию. Берем обычные локальные продукты и так вот. Лишнее. Да, берем локальные продукты и из них готовим просто несколько техники другие приготовления, да, должны быть. А насколько сильно, вот ты пришел, меню посмотрел, сказал, ребята, вот так будет, насколько сильно поменялось? Поменял ты? Слушай, процентов, наверное, пока вот на данном этапе процентов на 60. Ну, то есть больше половины, да? Да, вру, процентов на 50, да. Ну да, ну считай даже половина, но это как бы вообще же практически от предыдущей концепции, ну вообще в другую сторону получается. Получается, да? Да. Ну, а вообще же по статистике меню и полагается менять Часто, да? каждые 3 месяца даже вот так вот, наверное, Подрезать? на 30%. А, даже так, да? Да, да. Ага, а насколько долго это процесс вообще? Как быстро все это делается? Обновление меню? Ага, Ну, слушай, на самом деле это же все в порядке творчества, да? в рабочем порядке, да? Да, проходит в творчестве. Так, и опять же подчеркиваем. Вот так вот. Это что такое у нас? Это икра тобика, А, это мелкая, которая, ну вот я знаю. да, которую на ролл добавляет. Да-да-да. Я понял. Так, теперь обязательно кинза, потому что у нас же все-таки чуть-чуть Азии тут, да? Так. Да, меню будет еще обновляться и... Еще будет обновляться. Да, будет обновляться. Я надеюсь, что в этой компании мы поработаем плодотворно. Пинцетик возьму, а то что-то все руками да руками. Ну, хотя хендмейд это ценно. Так, и где-то у меня тут было зеленое масло. А это что? Это масло из укропа. Я делаю, нагреваю масло до 60 градусов, кидаю в блендер укроп, пробиваю. Вообще есть такое понятие соус чимичури. Туда идет укроп, базилик, кинза и так далее. Главное, масло нагреть до 60 градусов. У меня есть специальный прибор, называется термоблендер. Пробиваем. Вот. Помимо всего, еще А, идет ну это больше для красоты, да? декор, да. Ну смотри, как по-другому, как заигрался. Ну да-да-да. Вот, поэтому делаем оборудование, немножко подкупаем новое, интересное, посуду подкупаем. Но это очень правильно, на самом деле, подход владельцев, то, что они делают определенный апгрейд, приглашают специалистов, да. Вот, это говорит о том, что люди молодцы, на месте не стоят, не ограничиваются, как бы легких путей не ищут и не ограничиваются какими-то... То есть это же все равно идет из изучения потребностей, желаний клиента, там каким-то образом проводятся, видимо, какие-то маркетинговые исследования, или что народ хочет. От этого же отталкивается, скорее всего, Да, или вот, как? У нас в студии Мария, маркетолог, да, вот отталкиваемся. Опрос постоянных клиентов, что вы хотели увидеть в ресторане, то, чтобы
в следующий раз? Типа, Потому что вообще как бы проводится определенная работа, конечно же, да? АБЦ-анализ. Смотрим, что продается, смотрим, что, на что цена выросла, да, и смотрим, выгодно нам ли продавать это блюдо. Но прежде всего ресторанный бизнес – это бизнес. ну, в первую очередь, да, конечно. Да, поэтому смотрим, ага, это блюдо продалось за месяц 5 порций, да, ну, интересно. Тут продалось за месяц 100 порций, но оно нам принесло вот столько вот прибыли, то есть вообще ни о чем. Да. То есть оно ничего не принесло, но между телом, между А тем, жареная картошка, условно, да. да, понятно. Итак, следующее блюдо. Что это будет? А вот следующее блюдо как раз будет посвящено нашим самым главным гостям, это детям. Раскатали его в тонкий пласт. Собственно, чем мы сейчас занимаемся. Быстро раскатываем его. Это блюдо как-то вот пришло в голову, я вышел в зал и наблюдаю картину, ну, я периодически в зал выхожу, такой и с гостями пообщаться. Наблюдаешь. Да, и с гостями пообщаться и посмотреть. вообще, Обычно подходят и говорят, ну, все ли вам понравилось, да? Да. Да. Здравствуйте. Здравствуйте, я шеф ресторана. Все ли вам понравилось? Нарекания, замечания? Чаевые. Почему нарекания? Почему Да. замечания? Что ты с плохого начинаешь? Да. Вот. Сколько человек вы планируете оставить? Вот. И я наблюдал картину неоднократно, как мамашки сидят и уговаривают своих детей поесть. Это нас, взрослых, не надо уговаривать. Да, за поесть, маму, да? за папу. Это нас- За дедушку, за бабушку. Так. Это нас не надо уговаривать, спать, есть, спать после обеда. Ну. Вот, мы это, вот, а детей, да, их надо. Поэтому любое для ребенка, ребенок такой достаточно капризный гость, поэтому его процесс кормления ребенка должно превращаться в какой-то, вот тесто я раскатал, Немножко в шоу. в игровой манере все должно Ну подаваться. да, я и говорю, какой-то такой. Вот, и когда мамашки уговаривают детей, а дети, я не хочу его, ну давай там это. Вот, поэтому ребенок чем-то там занят. Поэтому в голову пришла такая вот идея, чем-то ребенка замотивировать. Заинтересовать. Так, ты кладешь это прямо в духовку, да? Да, в духовка. Да, это у нас будет крышка. В итоге, какая придумка была? Нашел на складе большое количество таких вот тарелок, шляпа, так называемая, да? Шляпа, так. Внутрь вложили игрушечку. Ну там какая-то же может какая-то штучка быть, вот. Угу. Что у тебя там? Ага. Оба, слушай, у меня трехкомнатная квартира в Москве. У тебя? У меня Яхта. Land Cruiser Prado. Слушай, неплохо. Неплохо, да. Ну, тебе круче. Так. Да, я, Ага, это, и я приглашу тебя в гости. И игрушка. Да, тут игрушечка получается. Это, по-моему, на карандаш, да? Вот такая, тюк, или на ручку? Да, Ага. совершенно верно. Ну, игрушки могут быть всевозможные, да. то Да. есть, Ну, вот это элемент неожиданности, как совершенно киндере. верно. Да, как мы киндер. да, идея-то какая? Мы накрываем это вот этой вот штучкой, крышечкой из тройного теста, а сверху размещаем еду. И то есть официант будет сообщать об этом маме. Чувствуешь, да? Дальше-то Мотивация, суть да. такая. Ну, то есть, Пока не съешь, пока не доберешься, не как бы, получишь. яйцо Да, в будке, да, короче. да. Игла в яйце, яйцо... и Что всё. там, да. Да. А Кощей страну живой. Да. Ну и, соответственно, как бы этот... Да. И получается, милая мамочка такая берет, слушай, сынок, это сынули там или дочка не хочет кушать, хотя там ждет сюрприз. Вот. И, на мой взгляд, мы еще не запустили это блюдо, но, на мой взгляд, оно должно заработать. Ну, сработает, ну, по идее, по логике да. вещей. Да, потому что ребенка надо блюдо, еду превратить в какой-то элемент игры. Вот она игра. Игра уже есть. Оба, у нас там, смотри, какой пирожище надулся. Ага. А это бездрожжевое его так? Это бездрожжевая. Было бы дрожжевая, там уже разнесло бы по духовке. да? да. А, потому что слоеные. Все, Да. понял. Но Наша крышка. надо, не проверишь, не поймешь. О, да, все готово. Я Всё. прям с пергаментом ее достаю, пергамент не горячий. Ага. Ну, почти- Аккуратно, почти не обожгись. горячий. Да. Я пока духовку выключу. Ну вот так, да, получилось? Да, но понятно, что мы супер ровной формы никогда не получим. Но тем не менее. Ну, тут 3 игрушки должно быть, ну ли? Ну, можно одну, можно Одну, две да, оставить, да. но Ну, один ребенок, одна игрушка, это хорошо.
Маркетинг. Ах, Так, аккуратно. Подрезать, да? подрезали шапочку. да, А, ну оставили. тут две, сразу хитро, да? Сразу две крышки получается, две шапки. Слушай, ну, опять же, с высоты твоего опыта, да, как человек, который много где проработал, да, что самое главное и важное, ну, в работе любого ресторана? Чтобы он был успешный, скажем так. Ты знаешь, я так тебе скажу, что важный момент, если это не клубный ресторан, и не ресторан при казино, но казино запретили, это все-таки работа кухня. А вот что самое важное на кухне, то есть кухня это основная скрипка, шеф-повар, дирижер. Что самое главное на кухне? На кухне главная атмосфера. Не продукты, не оборудование, атмосфера. То есть если на кухне здоровая атмосфера, то в этой атмосфере хочется быть. Хочется туда идти на эту работу, и хочется пребывать, и хочется быть с этим работодателем. Но, само собой, наверное, атмосфера все-таки идет от руководителя. Как и рыба известна, откуда там что-то. И кухня – это очень важный аспект. То есть атмосфера – это очень важный аспект. И нельзя готовить с плохим настроением. Нельзя готовить с плохим настроением. Поэтому сейчас у нас, кстати, обновился персонал на кухне. Обновился. Начали приходить ребята, да, узнав, что я приехал на эту кухню, люди захотели поработать. Вот. Поэтому достаточно хорошая атмосфера, достаточно хорошая именно на кухне. В зале, конечно, вот есть такая проблема, она общероссийская. Петр, подержи, пожалуйста. Не сочти за эксплуатацию. И общероссийская проблема это с персоналом зала. Вот неохотно люди идут. Потому что идут студенты, а у них такое отношение к работе. Пришел на работу на 2 месяца, в него там вложил время, энергию, силы. Вот, а он пришел 2 месяца отработал, типа, ребят, я увольняюсь, почему? Да я к вам пришел, мне нужно зимнюю резину надо было купить. Все, я накопил, больше, собственно, И пошел. Да, я пошел. Поэтому, если и желающие есть, и вы приходите, пожалуйста, в Зазеркалье. Очень интересная работа, здоровая атмосфера в коллективе. То есть можно будет поработать, можно будет научиться новому, коммуницировать прежде всего. Что такое работа официанта? Это коммуникация, это возможность коммуницировать. Я со многими работал в Москве, ребята официанты у нас работали. Они учились в МГУ на факультете журналистики. Потом, пройдя там несколько лет, я видел там один на НТВ, один на Первом канале корреспонденты. То есть набрались опыта. Да, это возможность коммуницировать, это возможность уронить какие-то занавес какой-то железный перед Какие-то комплексы, может быть, гостем, да, перебороть, какие-то да. комплексы убрать, да, и так далее. Так, у нас всегда готово. Итак, что мы делаем? Значит, мы сперва подмажем здесь. Это я такой секретик рассказываю, как это будет происходить. Накрываем крышкой. Делаем пюрешку. Так. Опять же, скоро у нас, по-моему, выпускные будут, да, начинается Ну да. период выпускных, хотел сказать. Вот. Поэтому в Зазеркалье есть хорошая возможность размещения банкетов. Что это значит? Это значит, Ну, тем что более площади позволяют. типа, площади разными местами, огромные, да, и тем более детям интересно. Это не просто монотонно сел за стол и сидишь, ждешь, когда тебе... Да. То есть это посидел, поел, пошел, побегал, побесился, на этих аппаратах поиграл, отдохнул, потом опять подбежал, там стакан сока выпил, дальше там, ну и как бы и родителям весело, и всем интересно. Я даже могу сказать небольшой промокод от шеф-повара. Кто придет, скажите просто, давай придумаем какой-нибудь промокод. Мы от шефа. Да, мы от шефа. Скажите промокод «Мы от шефа» и получите от меня лично 200 бонусов. 200 бонусов. Да, 1 бонус, 1 евро. Да ладно. Сейчас люди примут это чистые монеты. Нет, 1 бонус, 1 рубль. 1 бонус, 1 рубль, да.
Так, а это уже у тебя готовая курочка, да? Слушай, курочка готова, я ее сделал в сувиде. Сувид — это технология приготовления на низких температурах. Вот она получается невероятно нежная, невероятно сочная. Это курица где-то на 65 градусов на 4 часа завакуумированная. Вот. Сейчас мы ее вот так вот уже вставили. Ну, немножечко у нас, да, вот эта вот крышечка, но невозможно сделать ее ровной, хотя я буду стремиться к этому. Ну да. Заготовки заранее делать, да? Да, заготовочки сделала, да, чтобы она так вот, вот так вот. И, видимо, с другой стороны тоже вот так Да, обрезать, по сути, порция должна быть небольшой, потому что... Ну да, для детей. Да, но много Да. для ребенка. Ну, это много, да, уже. Ну, это для меня уже как бы достаточно. Ага. Помидорку. Ну, да? мужчина же, это взрослые дети. Красненький цвет. Видимо, микрозелень и огурчик, да? А, зеленый, да, добавить всегда же должно быть Да. разноцветное, чтобы и привлекало внимание. Слушай, я забыл спросить, ну точнее еще не спросил, изменили меню, да? Вот Да. своим приходом практически на 50%, другая подача и все прочее. С интерьером как? Меняется ли что-нибудь, либо там и так все хорошо? Ты знаешь, вот за месяц, когда вот я приехал, в интерьере ничего не поменялось, но мне кажется, там уже и так все самодостаточно. Вот все в таком веселеньком тоне, ремонт свежий, ну, заведение, по сути, заведение всего 4 года. Да, это как бы новое. ни о чем. Да, вполне. Так, капельку много не надо, его не будут, дети не очень зелень едят. Ну все, тоже давай поставим. Это все или И маслица вот так. маслица? Все. И, Зелененькое. дорогой мой, пока не съешь, игрушку не получишь. Ну что, я как ребенок попробую сначала вот курицу твою. Сочно, вкусно. Заметь, она Легко. сувидная, ее даже жевать не надо. Да, она раз и зашла. Теперь картошечку. Ну и, конечно же, А почему до игрушки не добрался? ну как, эфирное время не резиновое. Зрители же не будут смотреть, стоять сколько ведущий пока все съест. Я обязательно все это за кадром заделаю. Ну что, теперь рыба. Так вот, да, рыбка, во всем остальном я уверен, а вот в рыбке прям рыбу хочется. С паназией. Да, есть. Да? Сначала вот. Да. Чувствуешь, рыбу не надо в духовке ее мучить, убивать. Она на Раз- сковородке 2 раз, минуты раз и одна, туда. это, Все, здорово. Саш, Слушай, пончики шикарные. да, здорово вообще все. Спасибо, что ты был сегодня нашим гостем. Ну, наша передача, к сожалению, потихоньку на этом заканчивается. И у нас, я вот даже не доживамши и говорю, добрая традиция, пожалуйста, вот на эту камеру пожелания для наших телезрителей. Может, немножко рекламной паузы. Дорогие друзья, я как шеф-повар заведения Жамиру Александр приглашаю вас к нам в ресторан семейного отдыха. Ресторан «Зазеркалье» находится по адресу Короленко, 25. Приходите, если у вас есть дети, если вы только планируете стать родителями, если вы уже бабушки и дедушки, потому что достаточно большое количество у нас и пожилых людей приходит иногда в составе семейных праздников с детьми, с внуками. И для всех всегда найдется место, для всех всегда найдется доброе слово, для всех всегда мы создадим какую-то атмосферу, которая ваш праздник сделает запоминающимся и ярким. Когда приглашает шеф-повар, это самый большой лимит доверия, на самом деле, к кухне и к атмосфере. До встречи. А я еще раз скажу, что у нас сегодня был в гостях шеф ресторана «Зазеркалье» Александр Жамиру. Саша, тебе большое еще раз спасибо, что ты был гостем нашей передачи. А я Петр Цепандин. На этом потихоньку мы прощаемся. Программа «Просто вкусно». Будьте здоровы, друзья, и реально кушайте всегда, вот как мы. Просто вкусно. А мы уходим за кадр, и обязательно надо доесть. Мне же нужно добраться до игрушки-то.